Всем приветики! Показываю вам, какие мы приборчики напокупали, подставки, чтобы делать видео. Сюда вот вставляешь это на 3 ногах. Сюда вот вставляешь телефон. Дальше пока не знаю. Тут еще одна шняга. Это вообще что-то с чем-то. Вот эта ручка не раскладывается. Это как бы удлинитель. Вот эти кнопки на боку. Тоже не знаю для чего. Похоже, это чудо китайской мысли. И вот телефон ставится вот так. Значит, это вот так, это вот так. Но он не стоит прямо. Он, видите, как косо стоит. Он не то, что вот так прямо станет. Нет. В общем, не знаю. Еще купили микрофон. Вот такую вот сумочку. Там инструкция внутри. Это соединяет, значит, телефон. Но для этого вот провода нужен адаптер, чтобы в телефон вставлять. Вот это вот мохнатка. Это чтобы ветра было, шума ветра было не слышно. Вот так сюда вставляется. Вот это вот. Тут еще какой-то проводок. И вот это тоже была в наборе. И не знаю, для чего, ни разу не видела ни на ком. Но надо будет все пробовать. Но надеюсь, что мы сделали полезную покупку. Вот, пока все. Еще хотела сказать, у нас iPhone 8 от Apple. Он не ставит видео на паузу, нету такой функции кнопки. У моей подруги Android, Samsung, она может снимать видео вот так, как я. Снимать, поставить на паузу, пойти в другую комнату и продолжать то же самое видео. У меня этой функции нет, поэтому вот так. Надо будет, наверное, посмотреть, какие у нас Samsung продаются. Хотелось бы узнать, какие у вас прибамбасы продаются. Похвастайтесь, что у вас есть. Ставьте лайки.